Всем привет! И вы на канале Бешеный Чьк. С вами я, Дана. И это рубрика Открываем киндеры. Сегодня мы будем открывать вот такой вот один киндер сюрприз. Итак, давайте же я. Давайте же мы начнем. Впереди нарисована одеяль с ее питомцем. Здесь написано несные принцессы, пушистые истории и другие игрушки. Киндер сюрприз. Итак, открываем. Так. У меня здесь опять желтая капсула. Ой, как я разломала киндер. У меня все желтые капсулы, это желтые капсулы. Итак, ой, смотрите, какой-то у нас попался здесь королик. Непонятный королик. Сейчас я все установлю и вам покажу. Так, вот как этот датчик выглядит. Он рисует. Вот. как карандашик. Вот вкладыш от этого датчика. Вот. Сейчас я попробую порисовать. Так я взяла вот такой вот листочек, листочек просто вырезала. Теперь мы берем наша снимаем с его подставочки. Теперь вот ставим под низ наш вот трафаретик. Ложим бумагу наверх и начинаем рисовать. И опять же вам покажу, что у меня получилось. Ну, вот я не хотела просто его тратить и что-то попыталась отвести. Вот это какая-то бабочка. Не очень понятная. Ну, вот вот так у ну, получилось. Такой вот зайчик мне попался. Ну, а на этом я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Следующая часть, надеюсь, если вы наберете 20 лайков... Надеюсь, вы наберете, потому что у вас уже 92, и может некоторые из вас выделятся, и все-таки поставят 20 лайков. Я жду ваши лайки, на этом я заканчиваю, на этом все, всем пока!